Сіяв это в на нанести удар в будь-якої земного шара по любому противнику. Это каждый должен понимать. И і к безким ударом. она 100%. схоже, що після інавгурації російського диктатора його посіпак вирішили, що тепер кремлівський диявол править не лише Росією, але й світом. Иначе, как еще пояснить ось цей заявы? Вот это учение э, с отработкой э, вопросов применения тактического ядерного оружия ну, не должно закончиться только на картах, не должно закончиться с документами, не должно закончиться э, типа э, о, «произвел учебный пуск и, и учебный подрыв». Но, опять-таки, это сугубо мое мнение. Оно должно закончиться именно именно реальными пусками и реальными Патривами ядерних боєприпасами, як бачите і чуєте, шабаш на болотах продовжується. Але поки одні московити погрожують ядерною зброєю знищити світ, інші скаржаться, що західні країни їх ігнорують. Тож, чому у московитів так підгорає, про це і поговоримо. Вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набока, Це проєкт з постукали. А ви ж знаєте, стукають на болотах регулярно. Тож давайте подивимося, чому росіяни не заслуговують на існування поруч з цивілізованими країнами світу по Перше, як мінімум, через те, що вони є загрозою для всього світу, і самі навіть вже не приховують цього, постійно погрожуючи іншим. Та цього разу пропагандисти від погроз на словах та ядерних навчань лише на папері пропонують Кремлю перейти до реальних пусків ядерної зброї. Опять-таки, ну мы с вами вчера говорили, что слова должны быть подкреплены такими действиями. Это все-таки наши оценки, разумеется, и наши предложения на данном этапе. Это не более как наши оценочные суждения. Но, на мой взгляд, все-таки вот это учение с отработкой вопросов применения тактического ядерного оружия ну, не должно закончиться только на картах. Не должно закончиться с документами, не должно закончиться э, типа э, произвел учебный пуск и, и учебный подрыв. Но опять-таки это сугубо мое мнение. Оно должно закончиться именно, именно реальными пусками и реальными подрывами ядерных боеприпасов. В противном случае, но это должно быть убедительной демонстрацией наших возможностей. Опять-таки, мы должны ясно, ясно сказать граду и миру, что ядерное оружие у нас есть, оно исправно, оно готово к применению, и если не да не одумайтесь, то следующие взрывы уже будут не на полуострове сухой нос э, на новой земле, а будут непосредственно в зоне специальной военной операции. Ну вот так, потому что я считаю, что шаги должны быть убедительны именно в таком плане а не ограничиваться только словами. Но это, опять-таки, подчеркиваю, сугубо мое мнение. Да-да, это мы рассуждаем, то есть это исключительно наша честная точка зрения. Наша техника способна будет пройти через зараженные участки? Ведь, если я правильно понимаю, то сама идея использования тактического ядерного оружия принадлежит американцам для сдерживания российских, советских танковых войск тогда, в западной группировке. То есть они считали, что таким образом смогут остановить наши танковые колонны. Я все-таки думаю, что э, применение ядерных боеприпасов будет в основном ограничиваться и либо на первых этапах, на первых Опять-таки еще раз подчеркнем, что это сугубо наши личные оценки, не более того, в виде воздушных ядерных взрывов, воздушных ядерных взрывов, или же применением нейтронных боеприпасов, чтобы не создавать, не создавать вот участки сильного радиоактивного заражения местности. Схоже, Хадарьонок вирішив, що ці його погрози зможуть когось налякати. Але ми ж розуміємо, що Ерефія використовує ядерне брязкання шаблями протягом всього свого повномасштабного вторгнення в Україну. Ну а нинішню активність пропагандистів та ось таких от заяв можна пояснити, тим, що вони цим самим намагаються залякати вже не нас, українців, а захід, і хочуть змусити його припинити надавати військову підтримку Україні. даже воздушный ядерный взрыв, все-таки ударная от его волна, вот, например, раскидая те же самые самолеты на аэродроме на такое расстояние, что, как говорится, мало не покажется. А нейтроны ядерные боеприпасы не приведут ни к большим разрушениям на местности, ни к сильному радиоактивному заражению местности, а личный состав будет выведен из строя, и это не какие-то вот кровожадные такие заметки, потому что еще раз говорю, что положение складывается достаточно серьезное, и опять-таки обращаясь к нашим, к западным э, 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 вероятным партнерам, скажем так, э, ребята, ну шутки закончились, и если вы там не одумаетесь, не одумаетесь, то это приведет к крайне печальным последствиям. На всякому случае, решимость нашого военного політичного руководства в этом плане, плані, як представляется, достаточно достатньо висока. Ми вами хорошо понимаем, що планірують атаку по кримському мосту. А далі ще цікавіше, бо алкодепутат депутат Гурульов чомусь вирішив, що саме він повинен зараз сказати, якою повинна бути подальша політика Путіна щодо інших країн, і це просто дно. То, что, как я уже казала, после инаугурации бункерного им схоже остаточно зервала дах. Сегодня день какой-то ж душераздирающий. Утром началось с того, что учитель проводится южно-вайновский по применению стратегического ядерного оружия. Шикарная новость. Давно пора. Даже еще веселее. Пасло, великобритании радостно в лоб заявили, что мы имеем право, если Кабриэль не откажется свои слова лупить по любому объекту Великобритании во всем мире. Вообще отлично. Третья новость. Любые самолеты F-16 будут рассматриваться на Украине как носители ядерного оружия. По носителю ядерного оружия ядерный удар. И это надо сделать. Тогда моментально все горячие головы отлетят. Тут же все остынут. Моментально. Россия все в состоянии нанести удар в любой точке земного жара по любому противнику. Это каждый должен понимать. И решимость к этим ударам. Она стопроцентная. Ну как-то вот так. хорош день сегодня. До речи про инаугурацию. Верніша про Остей Шабаш на болотах Московии. Так, ну какие ощущения? Только что прошла инаугурация, наверное, первая у вас в жизни. Президента России нет? Однозначно первая, конечно же, первая инаугурация кроме торжественности всего этого ощущения такого, такого возвышенного состояния я в речи президента услышал все то что наверное в на моей душе главное он в своей речи сказал что именно сейчас ну, именно в это историческое время мы являемся наши новые субъекты, как раз именно тем рубежом, после которого Россия снова начала восстанавливать свое не только историческое территориальное состояние, но и весь мир понял, что Россия – это страна свободы. Як виявилося, попри те, що все було так дорого і пафосно. Вірніше, це Путін хотів, щоб саме так все виглядало. У пропагандистів все одно істерика. їх дуже обурив той факт, що не всі країни прийняли запрошення і були присутні. Принаймні, це не змогли приховати Захарова і Соловйов, особливо Захарова, і тут понеслося. Давайте подивимося. Я вот не очень понимаю вот эту формулировку, которую западники стали говорить. Вот мы не пойдем на инаугурацию, а их кто-то звал? То а есть я вот я это, приглашу... такая формулировка. А, ну, я могу обратить внимание ваше на те разъяснения, которые были даны Юричевым а, ну, за определенное время до сегодняшнего дня, до сегодняшней инаугурации, а, согласно этим заявлениям заявлено сказано о том, что направлялись приглашения всем. Это все-таки так не просто дипломатический этикет, а да? …праздничное событие, да, это в русле конституционных процедур идущие мероприятие. Но вопрос в другом. Вы посмотрите на эти заявления абсолютно такие, знаете, в стиле какого-то скалозубства, которое мы слышим из Лондона. От еще каких-то э, натовских деятелей. У меня такое о том, что они не пойдут или не будут представлены. У меня вот один вопрос. А есть еще чем гордиться? А вот кроме вот э, этого э, самоизоблачающего безумия относительно того, что они будут поддерживать киевский режим до самого конца, хотя конец, по-моему, уже настал, потому что э, те потери, которые несет не столько киевский режим, сколько у граждане Украины. Украина как страна и общество, я не знаю, как можно иначе квалифицировать, как вообще конец их истории, и который наступил ровно из-за позиции Запада и на деньги Запада и с применением оружия Запада. Есть еще чем гордиться-то, кроме очередных козней, которые они совершают в отношении нашей страны, блокируя там, -за то возможности проведения оплаты, то придумывая месть за, так сказать, обход кем-то санкций, как они сами же это себе видят. Есть еще чем гордиться, кроме того, что рассказывать, как они пришли к нам на какие-то мероприятия или не пришли, на многие из которых вообще никто их не звал, а когда зовут так, это не потому, что они нам нравятся, потому что есть определенные законы жанра. Вот есть еще чем гордиться Британия. Как же шкода, что так много стран проигнорировали запрошення на цей церк. Насправді самом нет. А от те, що ці кадри з інавгурації, а також трансляцію заходу показували не лише російські телеканали, але й чимало провідних світових ЗМІ – Це вже біда. На них бридки диктатор Путін здійснив довгу прогулянку великим кремлівським палацом до Андріївського тронного залу. Там він і склав присягу і вступив на посаду президента Росії на новий шестирічний термін. На все це дійство у Кремлі грошей не пошкодували. Клянусь! при осуществлении полномочий президента Российской Федерации, уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации, защищать суверенитет и независимость, безопасность и целостность государства, верно служить народу. Володимир Владимирович Путін вступив в должность президента Росії. Тим часом, за кілька сотень кілометрів від Москви, росіяни показали більш унікальні кадри. І ось це треба показувати всьому світу, а не те постановочне шоу блазнів та виродків, яке ми бачили у кремлівському палаці. Бо ось воно справжнє обличчя сучасної Росії. Ось кадры красномовніші за все слова, заяви и промовы и Путина и его посипак. В этом здании у нас нет ни воды, у нас нет ни канализации, у нас нет медицинского кабинета. Мы все белим, красим, мы готовимся к учебному году. Но когда мы выходим в сентябре, у нас снова все вот так же, потому что все течет. И все это рушится. Все сыпется. Морозу у нас тут холодно. Со всех щелей дует. Але вже жоно на нас скоро проваляться діти у нас часто болеють. Нагадую, усе це відбувається в той самий час, коли Кремль замилює всім очі, створюючи картину великої і сильної країни. Насправді ж Росія і велич та могутність не мають нічого спільного. До речі, недалеко від росіян пішли і білоруси, які теж переконані у тому, що вони просто безстрашні і всесильні. Як вам заява білоруської пропагандистки Лєбєдєвої? Страшные люди. У нас существует такой стержень, который вот просто танками переедешь. Мы страшные тем, что не поддаемся. Мы не, не поддаемся. Сдаемся. Мы да. вот у нас есть свое, мы свое не отдаем, на чужое не претендуем. Свое мы готовы оставить до последнего, в том числе и если будет касаться там каких-то серьезных потерь э, и смерти, но я хочу сказать, что вот вот этого они боятся, вот этого и это это они не могут покорить, и в этом э, безусловно важность вот наша и наша сила. Наша, сила, наша сила, наша составляющая. От, бачите, пороблено нашим сусидам, от и беснуется. Але напишите у комментариях, что вы думаете из цього этого І нагадую, якщо ви, як і я, хочете жити у світі без росіян, підтримуйте Україну та тих, хто її захищає. Підтримуйте сили оборони, бо це теж наближає нас до перемоги і допомагає ЗСУ вибивати всю цю московську нечисть з нашої української землі. Ну а хто постукає з дна наступного разу? Обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і звісно за зворотній зв'язок. Усі коментарі під випусками бачу і читаю. Тож что пишите, ну и берегите себя, берегите Украину. И побачимось.